Утром солнышко встает, нас на улицу зовет, смотрит весело с небес. Просыпайся, Шишкин лес, родники в траве звенят, брызги радугой стоят, смотрит солнышко с небес. Умывайся, Шишкин лес. Интересно, зачем это еноточ нас всех собрал? Ну, не знаю, что он задумал. Может быть, ему какая-нибудь помощь нужна? Ну вот, всех созвал, а сам не идет. Да здесь я уже. Ой. Здесь. Привет, друзья. Здравствуй, еноточ. Ну, рассказывай скорее, зачем ты нас позвал? Да. Да вижу, вы скучаете, без дела маетесь. А ты что, дело нам придумал? Лучше. Соревнование! Соревнование? Ты... А какое? Ну, с одной стороны простое, а с другой непростое. Так, еноч, хватит говорить загадками. Да, а в чем мы должны соревноваться? Очень интересно, а призы будут? Будет приз. Медаль лучшему другу леса. О, так мы все лес любим. Мы его друзья. Конечно. Ну вот и поглядим. Ты что, сомневаешься в этом, еноточ? Ну, не хотите, как хотите. Ну, подожди, подожди обижаться. Ну, что делать нужно? Что? А вот что, идите в лес и найдите там то, что меня удивит. Посмотрю, как вы его знаете, как любите. И все? Ну да. Так это мы мигом, это мы пожалуйста. С таким заданием мы быстренько справимся. Вперед, друзья! Вперед! Ну где же мои малыши? Уж давно должны были вернуться. Ну что ты хохочешь без остановки, а? Так, а вы что притихли, а? Притихни что-то. Ты только посмотри, что они тебе из леса принесли. Ничего смешного. Совсем ничего. А что ж мне плакать, что ли? У меня вон какой букет получился. Я все до одного цветочка на поляне для тебя сорвала. Не поленилась. Ну, у тебя, Веснушка, цветы вижу. А у вас, ну-ка, показывайте. Вот, еноточ. Пожалуйста. Ну, тут фантики и бумажки всякие. А у тебя что, Шуня? Мне, наверное, то же самое. В общем, еноточ, у меня тоже мусор. Так, и что же... Шуня, Зубок, неужели вы в лесу ничего больше не нашли? Нашел я, еноточ, грибков немножко, но решил их белочкам оставить. И я! Они же сейчас запасы на зиму делают. Ой, не могу. Получается, вы вместо грибов и цветов всякий мусор собирали. Вот уж удивили, так удивили. Кажется, такое было задание. Удивить. Такое. Да. Обхохочешься. Значит, вы его не выполнили. Я победила. Да подожди ты, Веснушка. Ну как не стыдно? Ну что смешного в том, что Зубок с Шуней о своих друзьях лесных позаботились? Вообще-то ничего смешного. Я как-то об этом не подумала. А что же еще было делать с этим мусором, еноч, если... Он цветам расти мешает. Да, если он муравьям дорожку в муравейник перегородил. Вот мы его, Шуни, в своей корзинке и собрали. Знаешь, как теперь на полянке чисто стало? Ну, да. Ну что же, теперь мне все понятно. Теперь я знаю, кто лучшие друзья леса. Кто же? Зубок и Шуня, вы молодцы. Медаль ваша. Правда, одна на двоих. Ты что, еноточ? Я тебе вон какой красивый букет притащила. Вот-вот, букетище. Заметь, еноточ, на удивление красивый. А у них в корзинах только мусор.
чего ж тут удивляться-то? По-моему, ты их все перепутал. Никакой ошибки нет. Почему же? А ты, Веснушка, подумай и скажи, кто больше лес любит? Тот, кто в нем цветы рвет, или тот, кто о нем заботится? Вообще-то, кто заботится? Ну, конечно! А вот мы и позаботились, мусор собрали. Да. Эх, выходит, я все сделала неправильно. Зачем только столько цветов нарвала? Росли бы они себе на полянке. Я так хочу дружить с лесом. И обязательно этому научусь. А мы тебе поможем. Поможем. Ну вот и славно. Тогда бежим на поляну. Вдруг там какой-нибудь фантик завалялся. Бежим. Ну что ж, а мне тогда придется каждому из вас приз изготовить. Медаль-то у меня пока одна. Но сначала давайте попрощаемся с ребятами. До свидания, мальчики и девочки. До свидания, ребята. Пока. Всего доброго, друзья. Время быстро пролетело, утро сказкой прозвенело, улыбнулось облакам, новый день приходит.